С удовольствием представляю вам эксклюзивную виллу на нашем райском острове Самуи в районе Ламайи. Проживая здесь, на острове, вы находитесь постоянно в единении с природой. Но этот эффект увеличивается кратно, когда я говорю об этой вилле, потому что она имеет свою пещеру, так как интегрирована в скалу натуральную. 4 спальни, паркинг, бассейн, гостиная, кухня, эксплуатируемая кровля, то есть крыша. Все это в 450 квадратных метров, совершенство современного дизайна и исполнено под ключ.